перестал крутить стартер, масс зубренок. Вот. Стартер Батэ, сделан в Беларуси, 24 вольта, 5,2 киловатта. Попытаюсь его разобрать, может что получится реанимировать. Подаю на него 12 вольт, потому что 24 у меня нету сейчас под рукой. Смысл один и тот же. Вот прям без этого, без стягивающего напрямую. Он искрит, ни хрена не происходит. Прокручу чуть-чуть. Сейчас попробую разобрать. Может, что там увижу. Для начала сниму втягивающий. Откручу шину. Ключик 14 и 13. 17 и 13. Теперь вот эти 3 болта. Так, вот втягивающий, пружинка. Втягивающий работает, это не крутит сам стартер. Снимается эта штучка. Стартер ни разу не разбирал. Потом буду откручивать все, что откручивается. Так, вот здесь крышечка. Доступ к подшипнику или к валу на 10. Пошла. Стопорная шайбочка. 2 шайбы регулировочные, видать, натяг дают. Вот. Одна тонюсенькая, другая толстая. Ну, пошла. Так, начерчу на всякий случай полоски, чтобы не перепутать. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
галочку я и помечу, чтобы не перепутать. Вот эксцентрик. Ага, пошел. Пошел. Так, что мы тут? Так, крышка не снимается, потому что вот от этой шайбы, которая стопорная, чуть-чуть развальцевалась. Якорь, ось якоря. Что делаем? Берем напильничек и фигачим. Прокручиваю якорь. О, пошел, родимый. Все, крышка снята. Эта зараза развальцевалась немного. Блять. Извиняюсь. Так, ладно. Смотрим, что мы здесь имеем. Вначале поглядим на якорь. Все, безобразие. Все в какой-то пыли черной, щеткой, что ли. Так, смотрим. Выработка почти нету. Здесь какие-то наплавления подозрительные. Протрем. Так, ну вот добрался я до щеток. У меня тут вон помощники лежат. Эй, помощник. Помощник. Ты помощник. Все скидывает только с табуреток. Не надо со мной драться, не надо. Ох, ничего себе, какие нежности. Какие нежности. Так, продолжаем. В общем, щеткам хана. Вот. Они подгорелые. И самое грустное, они приварены. Вот. Я их сам поменять не смогу. И вот эти вот тоже вкрапления на якоре мне тоже не нравятся. Так, сейчас попробую. Ни хрена не фокусируется. Ну, короче, решил стартер этот не устанавливать. Вот я себе уже купил редукторный магнетрон, или как он там, магнитон. Вот, ну не знаю, может кому-то поможет это видео. Короче, он какой-то совсем не ремонтопригодный. Такая вот пошлятина. Ладно, все, пока.